Лично я, только за. А вы могли бы представиться, кто вы такая? Внимание! Мария, Есть ли еще вопросы а по дом? поводу строительства? Какой дом? Мечник? Есть вопросы а по поводу строительства? еще? Пожалуйста, задавайте. Пожалуйста, задавайте. Вы сказали, 40-50 семей. Все дети, которые будут в этих квартирах, для них предусмотрены и детские площадки, и соответствующая инфраструктура. Сделано расчетно. Есть ли еще вопросы? Первый этаж. Первый этаж планируется как офисный, но на самом деле там будет расположено отделение банка, аптека, а также ветеринарная аптека и некоторые помещения, которые в том числе по вашим предложениям будут согласованы с районной администрацией. Направляйте, пожалуйста, ваши предложения, они все будут учтены. Ваши предложения в письменном виде. И просто приезжайте, мы вас ждем по адресу. Товариство BotInform. Пожалуйста, пометьте телефоны и наш адрес. Я еще раз прошу, чтобы записали. Фамилия моя на Зовут меня Илья Александрович. Мы всегда вас ждем по адресу. линейная 17. По этому адресу мы готовы принять и рассмотреть, сесть с вами, обсудить абсолютно любые предложения и пожелания, которые у вас есть. Спасибо. Телефон там Ольга, да. Оль, какой там телефон? Кто еще хочет выступить, пожалуйста. Пожалуйста, кто еще хочет выступить? Я вас, мы приносим вам извинения за то, что... Некоторые люди, которые специализируются постоянно на срыве мероприятий, зарабатывают это себе на жизнь, они пытаются мешать нормальному процессу общения, застройщика жить. Еще раз повторяю что здание, которое будет построено, предусматривает собой укрепление, систему укрепления склона. Да, по поводу паркинга, паркинг на... предусмотрен на 46 машин. Спасибо. Какие еще вопросы, пожалуйста? мы строили? Нет, это только один момент. По поводу участия. Обговоры. Я требую не препятствовать профессиональной деятельности журналиста. По отойдите от меня обговоры. немедленно. В обговоры не может участвовать любой желающий гражданин, а тем более Отойдите подали что... Задавайте, пожалуйста, еще вопросы или, пожалуйста, кто хочет выступить. Не, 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 не препятствуйте профессиональной я деятельности, деятельности. журналистов. Не препятствуйте я профессиональной раз, деятельности, деятельности журналистов. А отойдите, можно, пожалуйста. Да? Ну, так, ну. А Мы рассмотрели вы? с вами сегодня я в общем, пришел, поскольку нам не дали выступить всем специалистам. Выступил только архитектор, представитель заказчика, выступил э -э представитель инженерии. Мы мне... обсудили вопрос строительства жилого Покажи дома Покажи пожалуйста, корочку, что ты журналист улице Мель... Мечникова, 7-Б Главная идея этого строительства, повторяем Укрепление склона О, всю... Опорная стена О, которого всю... инженерно в том числе будет Спасибо. опираться Спасибо. на будущее здания Спасибо большое Поскольку никаких других предложений не поступало, кроме предложений застройщику придерживаться во время проведения проектных и строительных работ, законодательства, строительных норм, державных будивельных норм. Мы просим вас поддержать именно эту концепцию, этот проект будущего дома

5, вон, вон еще сзади, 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 человек. Семь против. Кто воздержался? Один, два. Два воздержалось. Таким образом, жители квартала Забудовы. Спасибо вам большое. Извините за ваше терпение. Извините за невоспитанных людей в зале. Извините за ваше терпение. Извините. Извините, что я с вами нормально понял. Хорошо, пожалуйста. Спасибо за массовку. Спасибо. Спасибо. Спасибо Спасибо, Масовику за деньги. Спасибо. Нашем... Там, мы не на выборах президента. надо быть таким харластом. Нет, он защищает нашу властность. Нет, Но, мы, это, уважаемый человек. Но, уважаемый может. вообще, не мы, ну, да, вообще это, это. ну это же... Можно, можно можно? Он, молодой человек, можно пройти, пожалуйста? Обзвание вот это вот. Журналиста! Не трогайте пианиста! пожалуйста. я читаю. Лодку ему есть люди, которые совсем психически, наверное, здоровые, не знаю. Но на участок долго не протянули. Я вам обещаю, что эта запись появится в интернете сегодня же вечером. Спасибо, Молод Вас уже и так знает вся Украина, господин Пеньков. Если вы думаете, что можно препятствовать хозяйственной деятельности, это прикрывает... Да, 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 да. Борзот, Бандыр. это бандитизм. Банды... Господарская деятельность. Вы меня не спровоцируете. А я не собираюсь спровоцировать. Я называю речи своими именами.